В принципе, никаких особенных у нас нет критериев Идея организации этих специальных тактических курсов была собрать патриотов города Жукуружи, которые любят его, которые готовы его защищать, но не знают как и не умеют туда ничего. Поэтому сюда приходят совершенно разные люди и по возрасту, и мужчины, и женщины. Это и менеджеры, и музыканты, и учителя. Основа этих курсов сводится к нескольким видам занятий. Первое – это тактические занятия, на которых мы учим людей двигаться с оружием, правильно выбирать позиции, работать в двойках, тройках, пятерках. Э теория заканчивается проведением практических стрельбов для игра в стрельбу. Следующий вид занятий, это вот э здесь сейчас проходит занятие, это интерактивный лазер. И когда ситуация в стране в корне изменилась, и уже весной и летом, когда мы все сидели и ожидали чего-то страшного на проховой бочке, появилось желание немножко натренироваться в стрельбе из огнестрельного оружия. Поэтому я решил позаниматься в этом клубе, и получить э, практики технического ведения боя, навыки э, стрельбы из оружия, из пистолета, из автомата, из винтовок э, различных, э, навыки ведения боя в городских условиях. Если будет необходимость, будет общая мобилизация, или даже если не будет, но э, наш город будет в опасности, и моя семья... Будет в опасности. Я возьму в руки оружие и буду защищать и свою семью, и жителей этого города.